1,000 years later. 36. Том, губка Боб, ты в своем уме? Какой смысл доказывать такую хуйню? Ну вот опять не веришь мне. Мой отец, будучи морской губкой, бегал с шлюхами по океану. А? Ну раз так, докажи мне мой собственный родословный древо. Я тоже хочу знать, откуда я пошел. Ну хорошо, давай проверим. Ты мог быть сыном кого угодно, даже шлюхи. Я же вижу, как ты ведешь себя вокруг Сэнди. Том! Как смеешь говорить такие гадости про меня, губка Боб? Ах, Сэнди, не обращай внимания. Он просто злорадствует, потому что знает, что у него нет родословной. Ну что, если у меня есть свои секреты? Это не значит, что я шлюха. Ну тогда докажи, что ты не шлюха, Сэнди. Покажи нам свою пизду за 150 рублей. Том, ты совсем охуел, губка Боб. Я тебе покажу, какую пизду только за 300 рублей. Вот, видишь, Патрик, доказательство. Сэнди знает, как делать деньги. Отстаньте от меня, ублюдки. Вы оба неадекватные губки, а Патрик вообще полный пиздец. Ну ладно, Сэнди, не обижайся. Мы просто пытаемся найти истину о нашем происхождении. Идите нахуй, оба. Я вам не шлюха и не доказываю ничего. Ну, видишь, губка Боб, мы ничего не доказали. Ты оказался просто пиздобулом. Да ладно, Патрик, мы просто продолжим искать ответы. Мы найдем свою истину, даже если это будет сынство шлюхи. Как скажешь, губка Боб. Но я лучше оставлю вопросы про свою родословную без ответа. Не хочу знать, откуда я пошел.